Привет, друзья! Сегодня в выпуске я хотел бы с вами вместе обсудить новую, скажем так, по-настоящему горячую тему, почему миллионы людей, проработав в Германии всю свою жизнь, на старости лет получают нищенские 563 евро, и как правительство Фридриха Мерца планирует сегодня спасать трещащую по швам пенсионную систему. Я сделаю анализ новых правительственных реформ в Германии, вроде так называемой активной пенсии, жесткой линии сдерживания до 2031 года или, например, амбициозного проекта поколенческого капитала, либо это просто красивые вывески для скрытого урезания выплат. Но и это еще не все, я просто обязан также объяснить на пальцах еще об одном резонансном законе, который напрямую затронет кошельки всех жителей Германии. Мы с вами обсудим новый жесткий общеевропейский запрет на оплату наличными свыше 10 тысяч евро. Выясним, зачем нотариусы начнут передавать ваши, друзья, данные в налоговую инспекцию финансам, и почему при любой обычной покупке от 3000 евро на кассе у вас теперь будут принудительно требовать паспорт. Представляете? Выпуск будет максимально полезным, поэтому досмотрите до конца и сразу благодарен каждому из вас за поддержку моего труда. Итак, как бы сегодня в Германии громко и оптимистично министерства не называли свои новые финансовые программы, бытовая реальность для многих пожилых людей, пенсионеров, остается непростой. С пенсионным обеспечением в Германии сохраняются и серьезные трудности. На фоне тех затяжных споров, о которых я вам постоянно рассказываю в Бундестаге, широкий общественный резонанс вызвало недавнее публичное высказывание самого Фридриха Мерца. Федеральный канцлер Германии признал, что действующая солидарная пенсионная система сталкивается сегодня со значительными вызовами и, конечно же, нуждается в долгосрочных решениях. Перспектива на пенсии получать лишь минимальную социальную поддержку – это совсем не то, на что рассчитывают многие жители Германии, проработавшие десятилетиями на предприятиях, в учреждениях или, например, в офисах. И именно поэтому проблему бедности среди части пожилого населения и иммигрантов становится все сложнее игнорировать даже на официальном уровне. Свежие аналитические отчеты компании Statista показывают сегодня тревожную картину. Растет число немецких пенсионеров, которым трудно покрывать повседневные расходы за счет полученных пенсионных выплат. Если поднимем мы с вами вместе официальные ведомственные базы данных, масштабы проблемы становятся очевидны. Только по итогам недавнего периода почти 740 тысяч пожилых граждан-пенсионеров Германии были вынуждены обратиться за базовым обеспечением в старости. И этот показатель, чтобы вы понимали, стал самым высоким за всю абсолютную историю наблюдений в стране. Если взглянуть на ситуацию еще шире, то сегодня почти каждый пятый житель Германии старше 65 лет, а если говорить точно, это 19,6% населения официально относится к категории риска бедности. Это такой серьезный вызов для социальной политики государства и одной из наиболее обсуждаемых тем последних лет. То есть, иными словами, значительная часть пожилых людей, пенсионеров в одной из крупнейших экономик Европы сегодня вынуждена балансировать на грани бедности и ограниченных доходов. Сразу здесь важно также уточнить, согласно свежим официальным базам данных федерального правительства, в текущем, то есть в 2026 году, размер базового государственного пособия по старости для одиноко проживающих граждан остается на том же уровне 563 евро в месяц. Повышение в ближайший период тоже не предусмотрено, действующие социальные ставки сохраняются без изменений. Помимо этой суммы на повседневные расходы, хочу напомнить, государственные структуры покрывают еще вам аренду жилья и часть, соответственно, коммунальных расходов, но строго в установленных нормативами пределах.
Схожую картину отражает и Федеральное статистическое ведомство Германии в своем свежем докладе вот буквально 3 февраля 2026 года. Согласно их оценкам, внимание, около 13,3 миллиона человек в стране сегодня живут с доходом ниже относительной черты бедности. Представляете, что составляет примерно 16,1% населения. При этом динамика остается негативной. Годом ранее, в 2025 году, показатель находился, напомню, на уровне 15,5%. То есть для понимания важно учитывать общеевропейский стандарт. Человек считается находящимся в зоне риска бедности, если его доход составляет не менее 60% от медианного дохода по стране. Если же мы с вами сразу же это переведем в показатели и в реальные цифры, то в 2026 году ориентировочная черта бедности для одиноких людей в Германии составляет около 1380 евро в месяц. На этом фоне разрыв становится особо заметным. Напомню, средний размер государственной пенсии по старости по последним данным составляет около 1100 евро. И разница особо ярко проявляется при разделении по полу. То есть мужчины-пенсионеры Германии в среднем получают около 1346 евро, тогда как женщины примерно 930-955 евро в месяц. Это означает, что средняя пенсия женщин в ряде случаев оказывается соответственно ниже уровня ориентировочной черты бедности, что делает их финансовое положение особенно уязвимым в том пожилом возрасте. О том, насколько глубоко парализующее чувство страха перед нищей и, скажем так, нестабильной старостью проникло в немецкое общество, наглядно говорят и свежие результаты масштабного социологического опроса. Авторитетный международный институт, вы знаете, YouGov, провел это исследование по официальному заказу благотворительной организации, и полученные цифры оказались весьма красноречивыми. Внимание! Целых 70% жителей Германии думают о своем будущем выходе на заслуженный отдых с сильной тревогой и постоянной внутренней напряженностью. В первую очередь из-за опасений за финансовую стабильность. Спокойно и уверенно на эту ситуацию сегодня смотрит лишь одна крайне узкая группа опрошенных. Это обеспеченные чиновники и высшие топ-менеджеры, но они остаются в явном меньшинстве на фоне всей общей массы населения. Параллельно с падением реальных доходов в стране все острее встает еще одна критическая проблема. Это массовая жилищная бедность среди пожилых людей. Актуальные демографические расчеты аналитиков показывают сегодня, что в ближайшие буквально 10 лет на пенсию в Германии официально выйдут около 12,9 миллиона человек. То есть это большая волна так называемого поколения бэби-бумеров. И примерно 40% из этих новых пенсионеров, о которых я сказал, рискуют столкнуться с тем, что они больше не смогут позволить себе достойное комфортное жилье, потому что рост цен на аренду квартир в крупных городах, вы знаете, бьет рекорды. А это означает, что миллионы людей в старости окажутся перед жестким выбором: отдать последние свои деньги на аренду крыши над головой или купить базовую еду и жизненно важные лекарства. При этом Федеральное министерство труда и социальных дел Германии подходит к этой теме бедности максимально осторожно, используя, скажем так, обтекаемые формулировки. По официальному мнению чиновников министерства, бедность в современном обществе – это такое многогранное явление, которое сложно на самом деле описать простыми математическими методами. Брюссель и Берлин часто опираются на такие формулировки, чтобы не признавать очевидного, друзья. То есть государственная социальная система испытывает серьезную нагрузку, а прежний тот уровень стабильной жизни для миллионов людей постепенно на самом деле уходит в прошлое. В кулуарных разговорах сегодня, по информации инсайдеров, представители Федерального министерства труда Германии и социальных дел озвучивают свою официальную позицию, которая для миллионов обычных работников звучит крайне жестко. Чиновники утверждают, что лучшей защитой от бедности в старости является хорошее высшее образование
непрерывная трудовая биография с высокой официальной зарплатой и активное участие в государственном пенсионном страховании, которое в идеале должно дополняться корпоративными накоплениями именно от работодателя и вашей частной пенсии. То есть, что это значит? По сути, государство фактически перекладывает значительную часть ответственности на самих граждан, на нас с вами. Если человек всю жизнь работал на обычной фабрике, за средний доход не имел возможности откладывать средства в частные фонды или делал вынужденные перерывы на декрет и воспитание детей, то его финансовое положение в старости оказывается крайне уязвимым. Что же касается той шокирующей официальной цифры, которую я назвал, в 19,6% пожилых немцев, находящихся у черты бедности, то в министерстве сегодня призывают не делать поспешных выводов и не нагнетать ситуацию. По словам представителей ведомства, этот показатель всего лишь статистический коэффициент, по их мнению, который отражает распределение дохода внутри общества, но не дает полного представления о материальном положении конкретных людей. В министерских кабинетах подчеркивают, что на итоговую цифру влияет абсолютное множество факторов, от исходных баз данных до методики учета доходов домохозяйств при расчете среднедушевого заработка. При этом, например, влиятельный институт немецкой экономики, широко известный как ИВ, оценивает ситуацию более сдержанно и подвергает критике отдельной интерпретации данных о бедности. Сегодня, по мнению экспертов этого института, реальная картина в немецком обществе не всегда даже соответствует самым драматичным публикациям в СМИ, а статистические показатели требуют аккуратного анализа и корректного контекста. Однако, друзья, такая позиция вызывает серьезную критику со стороны социальных организаций. Правозащитники сегодня заявляют, что любые попытки смягчить эти все формулировки или поставить под сомнение масштаб проблемы могут отвлекать внимание от реальных трудностей, с которыми сталкиваются люди, нуждающиеся в поддержке государства. Но, друзья, у меня на сегодня еще не все. Пенсионные кризисы и министерские споры вокруг пустеющих социальных касс меркнут на фоне тех новых, крайне жестких финансовых реформ, которые Брюссель и Берлин готовят для кошельков практически всех жителей страны. В Германии сегодня официально вводится жесткое ограничение на крупные платежи наличными деньгами. Если, например, в текущем 2026 году еще можно свободно покупать дорогие вещи за бумажные купюры, я имею в виду без дополнительных барьеров, то уже вот в ближайшей перспективе эта возможность будет существенно ограничена. Страна постепенно переходит к строгим финансовым правилам, которые уже много лет действуют в ряде государств Южной Европы. Напомню, что еще в июне 2024 года Евросоюз представил масштабный закон по борьбе с отмыванием денег. Однако дата его фактического вступления в силу была отложена, чтобы бизнес успел адаптировать свои IT-системы. Но здесь есть один важный юридический нюанс, который нужно четко понимать. Это ограничение касается исключительно процесса оплаты товаров или услуг со стороны покупателя, но не затрагивает получение гражданами денег от банков или государственных ведомств. Официальная дата старта этой реформы уже утверждена с 10 июля 2027 года. На территории всей Германии начнет действовать общеевропейское правило, которое ограничит крупные расчеты наличными. Согласно новому регламенту Европейского Союза, максимальная сумма, которой человек сможет легально расплатиться наличными, составит 10 тысяч евро. Если же покупка превышает этот порог хотя бы на 1 цент, продавец по закону больше не сможет принять от вас наличные, то есть потребуется банковский перевод, карта или другой безналичный способ оплаты. Это первый такой масштабный случай, когда во всех государствах Евросоюза вводится единый стандарт для подобных финансовых операций. При этом нам с вами важно понимать, что данный лимит в 10 тысяч евро распространяется только на коммерческие сделки, где одна из сторон является профессиональным участником рынка, например, магазин, автосалон или тоже агентство недвижимости или любая другая компания. Если вы покупаете автомобиль у официального дилера, правило будет действовать в полном объеме, и продавец просто-напросто не сможет у вас принять наличные сверх установленного лимита.
Совершенно иначе ситуация, друзья, выглядит, если вы договариваетесь со своим, например, соседом, да, по дому или случайным продавцом из интернета о покупке подержанного автомобиля. Это классическая такая уже частная сделка между двумя физическими лицами, и здесь в текущем 2026 году по-прежнему можно будет легально расплачиваться наличными бумажными купюрами без каких-либо дополнительных ограничений со стороны государства. Но самое главное, чтобы ни одна из сторон не занималась перепродажей автомобилей на профессиональной основе и не имела зарегистрированного коммерческого бизнеса. Кстати, еще скажу, параллельно с этими ограничениями по наличным в Германии активно готовятся и другие масштабные финансовые изменения. Речь сегодня идет о реформе работы немецкого кредитного бюро Schufa, которое в ближайшие месяцы может существенно изменить правила оценки финансовой надежности и напрямую затронуть кошельки миллионов потребителей при оформлении ваших рассрочек или договоров на мобильную связь. Возвращаясь к тем европейским ограничениям на оборот крупных сумм, стоит разобрать еще несколько важных юридических нюансов, которые сейчас обсуждаются юристами в Берлине. Новое правило о пороге в 10 тысяч евро в полной мере касается не только классических розничных магазинов или автосалонов, как я сказал, но и распространяется на такие сделки, как покупка квартиры, земельного участка или загородного дома. Если же вы приобретаете недвижимость у другого, друзья, у другого частного лица, без участия ритейлерских агентств, передача крупных сумм наличными формально возможна. Однако, друзья, в реальности усиливается контроль за фиксацией таких расчетов. Оформляющий сделку нотариус обязан официально зафиксировать в документах, каким именно способом прошел ваш расчет, наличными или через банковский перевод. То есть, по сути, сегодня этот шаг снижает уровень анонимности крупных сделок, поскольку информация о расчетах через нотариальные те же документы может попадать в поле зрения и органов финансового мониторинга налоговой службы Финансамт. Власти исходят из того, что крупные наличные расчеты требуют дополнительной проверки источника средств. Понятно? В таких случаях налоговые органы могут запросить у вас банковские выписки и подтверждение происхождения капитала, и при отсутствии объяснений возможны даже штрафные санкции за нарушение налоговых требований. Однако в законопроекте прописано и другое, куда более практичное нововведение, с которым обычные покупатели в Германии будут сталкиваться гораздо чаще в повседневной жизни. Речь идет о проверке личности человека прямо, назовем так, у кассы при совершении крупных покупок за наличные. Если вы планируете расплатиться бумажными купюрами за товар, например, стоимостью дороже 3000 евро, будь то мощный игровой ноутбук, мебель для гостиной или дорогие швейцарские часы, продавец в магазине просто-напросто по закону обязан потребовать у вас паспорт или официальное удостоверение личности. Примечательно здесь то, что Германия в этом вопросе долгое время оставалась одной из стран, где подобные требования были менее строгими и не применялись системно. Если же мы с вами сравним новые немецкие правила с общеевропейской практикой, становится очевидным, что во многих странах Европейского Союза на самом деле подобные ограничения уже, друзья, действуют и в ряде случаев являются даже более жесткими. Например, во Франции или Испании порог наличных расчетов составляет около 1000 евро. В Италии, Португалии и той же Греции также действуют низкие лимиты, а в отдельных случаях частные расчеты наличными дополнительно контролируются из законодательства. Например, еще в некоторых странах Европы цифровизация финансовых операций также приводит к постепенному сокращению использования наличных в повседневных расчетах. Друзья, на этой важной финансовой ноте наш подробный аналитический выпуск на сегодня завершается. Завтра я снова буду преданно ждать вас здесь же на нашем канале со свежей порцией самых честных, глубоких и актуальных новостей о законах и жизни в Европе. Если вам искренне понравился сегодняшний живой разбор пенсионной реформы и новых лимитов на наличные, обязательно подписывайтесь, ставьте лайк и огромное вам спасибо за просмотр этого видео до самого конца.